Всем привет! Сейчас буду кататься. Смотрите, как все получилось. Так, слезай. Слезай. Так. Дядя Женя! Где дядя Женя? Покатай меня, покатай. Свои силы. Так, я держусь. Так, ребята, самое время определить, кто самый лучший работник будет. Давайте проголосуем. Да. Дядя Женя, покатайте меня! Я считаю... Дядя Женя! Ну покатай меня! У меня два человека, два. Да. Ребят, смотрите. Договорились, держись. Смотрите, как я Ребята, катаюсь. все, смотрите. Катайся! Смотрите! Я на высоте! Что кричишь? Возьми этим молотком. Ножом возьми сзади, там потому что эти там. Давай я открою. Так что, ну, Жень, я считаю, по 30 домика тут, ну, такие того. Да. Адекватно вот 3 человека. Все, давайте Викулю покатаем и будем закругляться. Вадик, ты не обижайся, что, ну, ты как бы там... Ну, во-первых, он позже пришел. Позже пришел, как бы там тоже помогал. Ну, молодец, да. Ну, Леха там лупил в гвозди. Вот, посмотрите на картошку. Видите? Садись, Даня, сюда. Первый раз видите? Напишите в комментариях. Здорово. Пока-пока! Пока. Ребята, достаю картошку. Здорово, пока, здорово. Здорово, пока-пока, здорово, пока-пока. Пока, здорово. Пока, здорово, пока. Пока-пока, здорово, пока-пока, здорово. Ай, Ой, Данька, осторожно. Женя первая. Сейчас, подожди. Жень, блин. Я чуть не ударился. Вот это папа. Давай вторую часть и все, да? Очень сильно, как ракета, как пилач большой. Так. А ты на кону и туда. Мне? Даник, аккуратно. Даня. Ну что, заварилась? Да, готово. Что? Ничего страшного, Я смотрю. не бывает. Ай, больно. Это наш ролик не заканчивается. Я, как сказать, залезаю на... Вот, видите? Ты будешь пока кататься сама. Нет, уже все, уже не будем. Ой, блин! Подождите. Все, ребят, смотрите, где я. Я сижу на высоком дереве, и там ничего почти не видно. Видите? Вы видите? И надо как это уходить отсюда. Блин. Ребят. Артем! Тут есть Артем? Нет. Артема здесь нет. А вкусная картошка? Все, всем пока. Всем пока-пока.